Прошла три курса лечения с Какика Саркесовича. В общем, у меня диагноз был, я скажу, что, да, в общем-то, на Гаге Саркесовича вышла как бы и за мужа, но и как у меня тоже, может быть, я бы так бы и не обратила внимания таких сил, но тем не менее, у меня очень было низкое давление, то есть такой вот уже шум в голове, ну, как бы вот, по гинекологии у меня проблемы так серьезные. И поставили у меня даже на онкологию на учет, у меня складка была в легких. Вот. Ну и вот я сейчас вместе с мужем, мы пропили три курса, у мужа серьезный, конечно, диагноз. Вот. Но сейчас у меня, кстати, в легких не находит вот эта складка, исчезла. По гинекологии, можно сказать, еще как бы не совсем лишился вопрос, но тоже большие улучшения. И, конечно, давление у меня нормализовалось. То есть я считаю, что это... за тот период, который я получила эффект, я лечилась там, больше пяти лет, и у меня никаких эффектов, конечно, не было.